Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы делаем шашлык. Вот у нас такой точный мангал. Что удивительно, ножки из нержавейки. Да и сам он из нержавейки, да, Денис? Да, он сам из нержавейки. Должно соответствовать. Все должно соответствовать его работе. Сначала мы закидываем здесь бумажки, щепки, мелкие дощечки. Желательно ненужные газеты. Да, ненужные газеты. Ну и дрова у нас есть. Дрова, соответственно, должны быть с фруктовых деревьев, да? С фруктовых деревьев, естественно, да. Так будет лучше. Вот у нас разгорелся сильно огонь. Да, у нас огонь очень Потом что мы разгорелся. делаем, Денис? Мы дадим время, чтобы оно догорело. Догорело все. Потом будем ставить первый заход. Потом. Сосисок. Хорошо. Ну что, пора ставить, жариться, давайте. Кто имеет ножик? Ножик? Есть ножик. Сейчас. Чувствую, что они уже подгорают. А как чувствуешь? А как ты чувствуешь, что они подгорают? Это такое внутреннее чувство. Интуиция, да? Врожденный. Врожденная? Это на фоне интуиции. Корочка, это в связи с опытом набирается такое чувство, да? Уже вырабатывается. Этот вид спорта называется литербол. Нет, Сосискоед. Сосискоед. Так что вот так вот мы провели наш пикник. Вот мы приехали на машинах.